Мы решили создать центр поддержки армии. Я уже неоднократно занимался сбором помощи для армии, но в это время, я думаю, что будет и не лишним, и наоборот необходимо заниматься этой работой. Задача нашего центра – это помощь украинским воинам, которые принимают в зонах АТО семьям, которые, чьи солдаты воюют и принимают участие в боевых действиях в зоне АТО. Мы планируем сбор продуктов, вещей, необходимых для солдат. Метод работы центра будет производиться примерно таким способом. Будут собираться продукты возле магазинов, будут собираться необходимые все вещи для солдат, сбор денежных средств для закупки, защитных средств, краски, бронежилеты, разгрузочные жилеты ну и другие средства, которые очень необходимы нашей армии. Также мы планируем сбор проводить во дворах для этого в жилые массивы будут заезжать специальная машина, и люди могут непосредственно возле дома сдать вещи, которые нуждаются наши солдаты. Также мы планируем, что наши волонтеры будут посещать семьи, чьи сыны воюют в зоне АТО. Будем помогать семьям погибших солдат. Все действия центра абсолютно открыты никакой тайны, никакой закрытой информации. Каждый желающий может все узнать либо из СМИ, либо лично. Я думаю, что все, кто занимается, наши друзья, это все наши единомышленники, которые занимаются сбором средств денег для помощи солдатам. Я уверен, те люди, которые помогут сила мотор, они смогут потом со временем гордиться и считать себя и патриотами, и просто, наверное, хорошими людьми. Лишняя помощь она никогда не помешает. Даже, наверное, небольшая помощь может спасти жизнь солдата. Поэтому я призываю всех черниговцев помогать силам АТО. Это общая помощь, И наша помощь, то это будет наша победа.